Да, у него лапища. Ты ж не видела, как Гена жрет крысок. Ну, я сейчас. Ну что, он рыбу тоже ест? Мне кажется, он все ест. Хотя Гена ест только хомяков. Вот нахал, да? Офигеть, и не боится. Ну, значит, он вот уже привык здесь это. Только не в мою сторону, пожалуйста, дружок. Ты